Мини-стиралка, которая уместится даже в чемодане. Если вы живете в небольшой квартире, часто путешествуете или хотите отдельную машинку для нижнего белья, носков и детских вещей, это идеальное решение. Стирает до 2 килограммов белья, оптимально для ежедневных мелочей. Полностью автоматическая. Залейте воду, добавьте порошок и включите. Все остальное она сделает сама. Цена в Китае 800 рублей. Хотите подробности? Читайте описание. А чтобы узнать стоимость доставки, пишите Логист Хаб в комментарии, и мы вышлем информацию в директ.